ветер. Ветер иногда срывает крыши, а иногда ласкается и вьется, как щенок. Прохладой в знойный день приятно обдувает или пронизывает до костей, пытаясь в дом пробраться за порог. Раскачивает ветви, как качели, и надувает в море паруса. Сбивает листья в кучу, снег поземкой стелет. Как много дел у ветра-сорванца. Бывает ветер зол, как все мы раз от разу. Он завывает хрипло в трубу или в окно. Пугает он меня. Что он на крыше ищет? Быть может, хочет свить уютное гнездо? Усядется он там, чтоб вывести потомство. В природе воцарит покой и тишина. Обманчива она. С затишьем перед бурей грозит нам этот штиль. Безветрие пора. Вот ветерок окреп. Ведь отдохнул он славно. Потомство заимев, стал в 10 раз сильней. Готов обрушить шквал он бешено и страстно на все, что спит вокруг, чтоб стало веселей. Смотрите, что творит. Сорвал с мужчины шляпу и зашвырнул ее в колючие кусты. Увидел звонкий мяч, и тот уж по дорожке скачет. Расплакался малыш, мяч улетел, увы. Все ветру нипочем, он весело хохочет, и платья милых дам взлетают к небесам. Великий озорник, смеясь, летит он дальше. Возьми меня с собой, мне нравится твой беспокойный нрав.